Летала муха по лесу. Устала. Присела на веточку отдохнуть. И вдруг увидела среди леса в густой траве стоит терем-теремок. Он ни низок, ни высок. Подлетела к теремку муха, покружилась над ним, заглянула внутрь и воскликнула. Вот так и терем-теремок. Да тут и нет никого. Буду я здесь жить. Стала муха в этом теремке жить-поживать. А тут лягушка шлёп-шлёп к теремку прискакала. Ква, ква, то кто в теремочке живёт? То кто в невысоком живёт? Открылась окошко. Я муха-горюха. Я лягушка, квакушка, пусти меня к тебе жить. Милости просим, одной хорошо, а вдвоем еще лучше. И стали они вдвоем жить-поживать, да добра наживать. А тут как-то мышка бежала и ненароком теремок заметила. Вот так терем-теремок, кто в теремочке живет, кто в невысоком живет? Я муха-горюха. Я лягушка, квакушка. А ты кто? А я мышка-нарушка. Пусти меня в теремок. Переглянулись муха и лягушка. Заходи, живи на здоровье. Стали они втроем жить. Бежит мимо зайчик-побегайчик. Остановился и спрашивает. Кто-кто в теремочке живет? Кто-кто в невысоком живет? Я муха-горюха. А я мышка-нарушка. Я лягушка-квакушка. А ты кто? Я зайчик-побегайчик. Иди к нам жить. Заяц скок в теремок. Стали они вчетвером жить. Идет лисичка-сестричка. Постучала в окошко и спрашивает. Кто-кто в теремочке живет? Кто-кто в невысоком живет? Я муха-горюха. А я мышка-нарушка. Я лягушка-квакушка. Я зайчик-побегайчик. А ты кто? А я лисичка-сестричка. Иди к нам жить. Забралась лисичка в теремок. Стали они впятером жить. Прибежал волчок-серый бочок. Заглянул в теремок и спрашивает. Кто-кто в теремочке живет? Кто-кто в невысоком живет? Я муха-горюха. А я мышка-нарушка. Я лягушка-квакушка. Я зайчик-побегайчик. А я лисичка-сестричка. А ты кто? А я волчок-серый бочок. Иди к нам жить. Волк и влез в теремок, стали они вшестером жить. Вот они все в теремке живут, песни поют. Вдруг идет мимо медведь косолапый. Увидел медведь теремок, услыхал песни, остановился и заревел во всю мощь. Кто-кто в теремочке живет? Кто-кто в невысоком живет? Я муха-горюха. А я мышка-нарушка. Я лягушка-квакушка. Я зайчик-побегайчик. А я лисичка-сестричка. Я волчок-серый бочок. А ты кто? А я медведь-косолапый. Иди к нам жить. Нет, у вас тут места мало, я уйду. Подожди, может, на крыше будешь жить? Ладно, иду. Медведь и полез в теремок. Ой, да ты... Нас раздавишь. Нет, не раздавлю. Ну так полезай. Влез медведь на крышу, только уселся. Бах! Раздавил теремок. Затрещил теремок, упал на бок и весь развалился. Еле-еле успели из него выскочить муха-горюха, мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, волчок-серый бочок. Все целы и невредимы. Погоревали-погоревали звери, да решили новый теремок выстроить. Больше и краше прежнего.
принялись они бревна носить, доски пилить, новый теремок строить. Лучше прежнего выстроили. Вот и сказки конец. А кто слушал? Молодец!